Всем привет! С вами Евгений, и сегодня что мы делаем? Правильно, продолжаем играть в игру под названием Метель. У меня уже есть два таких видео, вы можете посмотреть на моем канале. Ну, и вот уже есть глава Юджин. И вот я такой выбирал игры, потом подумал, ну, давайте продолжим Метель. Захожу туда и вижу Юджин и думаю, вот блин, вот кто-то мне он напоминает. Вот напоминает прям. И вспомнил очень известного ютубера. В общем, вот. Подпишитесь на его канал. Ну, просто. Если вы знаете, то можете не подписываться. Я просто вам предлагаю. Ну ладно, начинаем игру. Сейчас послушаем. Сейчас прибавлю, погодите. Ну, вот такой рассказ. Игру мы начинаем. Мы тут. Мы тут. Опа. О, отмычка. Отлично. Это можно открыть? Заперто на ключ. Ну, понятно. Есть что-нибудь еще? Тут может что-то. Ящик обмотан скотчем. Ой, да, блин. Опять это. Отмычка использовать. Кстати, тут зима. Прикольненько. Что это такое? Черное там. Не знаю. Заперто на ключ. Ага, понятно. Так. А тут что? Блин. Что тут? Быстренько. И убегаем. Раз, два, три. А, вот это от этого? Да, это от этого. Что это? Ключ. А ключ от чего? А там я закрыл. Я все закрыл. Ты почему в одной рубашке, ходишь? И в одних штанах? Где куртка? Где подштанники, наштанники, там не знаю, где шапка, где? Самое главное. Обидно было, то, что он даже не обратил на меня внимания. Очень обидно. Ты старпер. Не можешь пожалеть денег на чувачка. Это не то. А что тогда то? Вот это то. Это не то. Вот это то. Ну, сейчас быстренько облутаем. Тут все облутаем. Подарочек, конечно, забираем. Это, конечно, отлично, но я не сказал бы, что сейчас надо. Сейчас. Это вот там. Потом вот так и вот так. Все, я что-то взял. Ты неправильно зашел. Погодите. Сейчас. Вот все, мне придется теперь говорить вот так вот. Поскольку у меня разрядились наушники.
теперь мне придется вот наклонять и делать шум. И, наверное, вам очень будет громко. Не знаю, будет, нет. Ну, в общем, без разницы. Вот так вот, вот я буду говорить теперь. Опа, осторожно, капкан. Так. Это... Да. Оф. Так. Наверное, вот это выход сейчас, да? Да. Вот это. Что-нибудь есть там, не знаю. Опа. Америка, Европа. Есть что-нибудь тут? Тут есть что-нибудь? Он говорил, что тут может отличное место, чтобы спрятаться. А тут зачем? Сюда поставить. Лампочка теперь зачем? Я хочу вон туда вот. Здесь вот интересно, наверное. А есть что-нибудь еще? Вот тут выделяющийся. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Ладно. О, как мило. Фисику шапку. Ладно. Злюка-вонюка. А лампочку не знаю. Вот тут. Где только? Вот. И что тут у нас? Ага, вижу. Тыква собрана, что? Еще тыкву должны собирать? Нифига. О, кто это там? Олень из будущего? Это ж... Ах, вы воры проклятые, метель, чтоб вас! Зачем вы воруете оленя? Бедный олень. Олень Юджина. Это же его фишка была. Это его была фишка. В метре тут говорится от будущего. И где? Вон, что ли? О, отвертка. А отвертка, наверное, вот сюда надо. Так, и что я сделал? Тут кассета. Так. Крутилка, отлично. Да блин, у меня все время вылазит. А это, наверное, в тот люк, который я видел. Так, что тут? Ключ. А ключ? Откуда ключ? Откуда будете? Это сразу выключаем, О, я испугался тебя. Я просто смотрю. Во, наконец-то. Что тут у нас? I don't know. Что тут у нас? Съесть колбасу. Давайте. Вкуснятина. Что? Зачем я вообще сюда приперся? Что такого есть? Невкусный борщ? Я не хочу. Спасибо. Мне борщей невкусно хватало. Что тут я такого найду? Там что, номер какой-то? Да, там три, я увидел тройку.
Ну, я говорил 382. А 382 от чего? Так, от этого что ли ящичка? Так. Какой там номер был? 382. Открыть. Смазка. И где вы хотите, чтобы я смазку применил? I don't know. Смазка по-любому где-то тут. Тут. Смазка, мне нужна. О, смазка понадобилась. Кусачечки. Что за шум? Деревянный топор. Ну, меня точно убьют, поэтому я все оставлю. И топор заберу. Давай могу топором махать. Топором. Зачем тебе топор, скажи мне? Зачем тебе топор, если ты... Ну, меня все равно убьют, поскольку там осколки он увидит. Так что будем ждать своей участи. А ну заткнись! Ну давай, нападай. У меня есть топор. Ай, блин, уронил телефон. У меня есть топор. Погоди-ка. Что-то здесь... Да, открыта дверь. Кто открыл дверь? Это не я. Я не открывал ее. Нет, пожалуйста, не бей меня. Ну не бей ты меня. Говнюк. Одним словом. И чё? Опять ключку? Да. Топор. Зачем мне топор? Быстренько умрать. Чёрта ты лаешь! Она делает свою работу. Не ори на неё. Нормальная собачка, чё? Стоять, я не выключил сам. Выключил. Чёрт тебя. А ну заткнись! Ага! Ну, мне конец. Давай, топором, отмахивайся, топором! Ну уж нет, я пройду. В общем, я остановился на том же самом месте. Сейчас еще раз попробую. Что за шум? Сломалась дверь у вас. Сейчас тут быстро перейдем. Так, вот все, переждали. Вот сейчас уходит. Мы идем вставлять ручку. Видите? Ручка ящика. Пойдем вставлять ручку ящика. Пойдем вставлять. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг становились тучи в небе, погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Наверное, вот так вот, да? И вот тут должно появиться, да? Какой я умный. Теперь сделаем все вот так. И все. Вот так. Да хватит открывать. Делаем вот так. И все, получается, нам больше не нужно вот это такое. Не нужно. И что, ты хочешь повесить меня? Сейчас. Немножко, кстати, топор остался. Может быть, там что-то может просмотреть. Опа.
Опа, опа. Зараза, шум! В смысле, типа, ломание двери ты не слышал? Разбивание вас ты не услышал? Ладно, все, не времени. А ну заткнись! Чего? У меня все чисто. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, ну вот, все на месте. Уходи, пс. Уходи. Быстрее давай лучше. Опа, спасибо. А чё у меня еще не открыто было? Ну, вот, смотрите. Да. Кстати, я еще когда проходил, кое-что еще заметил. Опа. Кассета. А кассета нужна на втором. Ну, то есть на чердаке нужна. Она, я помню. Я умник, я помню. Сразу ставим сюда. Сразу вставляем. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв. Это же Юджин. Этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, Опять не хотят повесить. я вдохновился прям. Кстати, тут... Так. Давай-ка. Моя нога! Я, кажется, понял твой план. Погоди, я не сделал кое-что, я не сделал. Я прям вот... Надо было сделать сюда. Готово, все, теперь спрячемся. И на всякий случай, если у нас нет стула, заберем стул. Понятно, понятен план. Все, дальше я должен молчать. Играть в прятки! Давай. Все, бежим. Бежим. Мы сбежали. Мы сбежали. Кто молодец? Я молодец. Кто молодец? Мы молодцы. Кто молодцы? Мы молодцы. Мы молодцы. Мы же молодцы? Походу, да. Ну, в общем, вот такое прохождение. Надеюсь, вам понравилось. А всем я желаю удачи. Всем удачи и всем пока.